І до міських новин 19 березня відбувся традиційний брифінг для Севастопольських змі, який провів голова Севастопольської міської держадміністрації Володимир Яцуба. Головною темою заходу стали нові соціальні ініціативи та нова якість державної політики, ініційовані президентом України. Далі у нашому репортажі. Брифінг було проведено за участі новопризначеного заступника голови Севастопольської МДА Артура Бабенко, начальника управління промисловості, розвитку інфраструктури та агропромислового комплексу Олега Кужмана та начальника управління праці та соцзахисту населення Ольги Колтунової. Приємно вам представити ще одного замістителя адміністрації міста Бабенко Артур Францевич. Он будет заниматься в городе Севастополе социальными вопросами, значимыми ⁇ здравоохранением, социальной защитой, зарплатой, пенсиями. Что там у нас еще? Все, а? І зайнятості першим питанням, яке було розглянуто під час заходу, став коментарій одноіменного українського журналу про підсумки рейтингів губернаторів міст нашої країни. Про Севастополь там сказано, що темп грошової інфляції випереджає зарплати мешканців. Володимир Яцуба пояснив це так: що інтересна, що оценки такі однакові і в кабінеті міністрів, і у журналістів. Єдине, забувають, що Севастополь состоїть із частини, живущих в Севастополе российских военнослужащих, которые в том числе и за последнее время получили серьезную добавку в виде жалования для срочной службы, что, конечно же, отражается на покупательской способности граждан и жителей нашего города. К сожалению, ни в одной отчетности, в том числе и вот как я понял, и среди средств массовой информации, это не учитывается. Наверное, многие просто не знают, что э, порядка 30 тысяч так или иначе, живущих в Севастополе, имеют отношение к обеспечению финансовому Российской Федерации. Поэтому я хотел бы обратиться, чтобы и журналисты, и средства массовой информации понимали, что другого города в Украине. Как Севастополь в этом плане нет. Другой проблемой является потек теневое заработное платнище. За словами Володимира Григоровича, соромит Севастополь. Начиная от перевозчиков, где есть предприятия, где заработную плату показывают в размере 800, там сколько там Курман, сколько сколько они показывают? 670 гривен заработная плата, вот. Поэтому задача, в том числе и Артура Францевича, будет зависеть и поставлена в том, чтобы вместе с налоговой, вместе с Олег Николаевичем заниматься тем, чтобы вывести из тени все заработные платы, которые есть в Севастополе. Если нам это удастся сделать, то я думаю, что позорный ярлык, который вешают Севастополю, начиная с Яцубы, отпадет. И показатели работы нашего, нашего региона будут совсем другим. Других претензий, в принципе, к нам нет. Повертаясь до питань реформування социальной сферы, глава виконавчої Владимиста міста у всех присутних на брифингу, что работа триває и триває успешно. Мне президент поставил еще в канун назначения меня в Севастополь. И мы эту тему не ослабеваем ни по одному показателю. Это прежде всего здравоохранение. Это вопросы социальной защиты слабообеспеченных и малообеспеченных слоев Севастополя. Мы сейчас ведем большую работу о составлении электронного реестра всех малозащищенных жителей. Имеется в виду состав семьи, доходы семьи пенсионное обеспечение. Это нам поможет при повышении пенсии, которая готовится сегодня Министерством финансов и Министерством социальной защиты Украины. Также в рамках реформирования галузи охраны здоровья у Севастополя відбувається строительство нового отделения лекарни номер один. Для того, чтобы сделать это отделение, эту больницу на уровне, ну, отделение мы ее называем, но мы прекрасно понимаем, что 7500 квадратных метров это хорошая городская больница. Мы, по моей команде выехала делегация в Днепропетровск и в Крывой Рог для того, чтобы посмотреть последние сданные медицинские учреждения в прошлом году. Вот только что Данцев мне докладывал, показывал фотографии. Вот, они привезли много интересного, хотя, честно скажу, мы хотим сделать отделку и оснащение нашей больницы лучше, чем в Днепропетровске. Я честно думал, что там, ну, в общем-то, что касается оборудования, там супер современное. А с точки зрения отделки самой больницы, я думаю, что мы лучше сделаем. Окрім лекарни, Володимир Яцуба назвал еще несколько объектов социальной сферы, которые также будут финансироваться с бюджету. У нас есть несколько объектов, кроме больницы, по которой Николай Янович сказал, что финансирование есть, и замминистра экономики позвонил, сразу после него сказал, что мы есть в перечне финансирования по этому году. 46 миллионов. Это вопрос 22 миллионов приобретения 10 еще троллейбусов. Это 56 миллионов реконструкции железнодорожного моста. Кстати, сейчас в стадии принятие договор между Укрзалезницей и администрацией на предмет начала реконструкции и выделения денег с Укрзалезницы 40 миллионов на начало реконструкции моста. Нам нужно думать, как софинансирование организовывать. Кроме этого, вопросы энергетической составляющей, это реконструкция Часті кательна і камишова за що мірегіонбуда на завершення голова Севастопольської міської держадміністрації запевнив, що влада міста буде робити усе можливе, щоб Севастополь брав участь у всіх галузевих програмах фінансування або софінансування за усіма напрямками проведені.